par force, ni par puissance, mais par ton esprit. Envoie ton esprit, ni par force. Вот, еще раз доброе утро, кто пришел. Encore bonjour, celui qui vient d'arriver. Кто еще не поприветствовал друг друга, поприветствуйте. Si vous ne vous êtes pas encore salué, saluez-vous les uns et les autres et dites bonjour aux autres. Может быть, у кого-то было с утра плохое настроение, подари ему улыбку, Peut-être il y a quelqu'un qui n'avait pas, qui est venu ici, n'était pas de чтобы ему bonne тоже humeur. поднялось настроение. Donne-lui le temps sourire. Аминь. Amen. Как у вас настроение? Comment ça va? Вы готовы сегодня прославлять Господа? Est-ce que vous êtes prêts à glorifier et à louer l'Éternel? Вы готовы ожидать сегодня Господа? Est-ce que vous êtes prêts à attendre de sa part? Не слышу. Je n'entends pas. Аминь. Уже есть какое-то движение, Il y a déjà уже просыпаемся un mouvement. немножко. On se réveille un peu. И в начале нашего служения я просто хотел бы немножко напомнить о поклонении, о прославлении. Что это такое? De notre culte, j'aimerais juste rappeler c'est quoi l'adoration. Вы знаете, когда я покаялся и до сегодня, вот я сам себя сейчас, вот я вам сказал, сам себя сейчас на мысли ловлю, Et là même, je pense, parle en réfléchissant. прославление, оно являлось и является одной из важнейших частей моей жизни. Et l'adoration a beaucoup joué dans ma vie. Я знаю, что в становлении христианина, как христианину, важно и слово, и молитва, общение с Духом Святым. Je sais que pour être un bon chrétien, c'est important d'avoir et la prière et la communion avec le Saint-Esprit. Но вы знаете, что одной из причин, почему я остался в церкви, Vous savez, une des raisons qui a fait que je suis resté à l'église, это прославление и поклонение Богу. c'est l'adoration à notre Seigneur. Потому что, когда я покаялся, согласно моему старому опыту с жизнью, я был очень недоверчивым и отчужденным человеком от других людей. Vous savez, quand j'ai donné ma vie au Seigneur, j'étais une personne qui ne faisait pas trop confiance à d'autres personnes. И когда я пришел в церковь, я увидел, как люди поклоняются Богу и поют Ему. J'ai vu comment les gens étaient en train d'adorer Dieu. Я видел эмоции, J'ai vu l'émotion. я видел их сердца. J'ai vu les cœurs. Я говорю о людях, которые истинно обожали, любят Бога и поклоняются Ему. Je parle de gens qui le faisaient en vérité. И ни одна эмоция, ни один актер, ни один, я не знаю, профессиональный киноактер, он не сможет подражать эти эмоции, когда человек, он приходит и поклоняется Богу. Et tous les gens qui adoraient Dieu de leur cœur, aucun régisseur ne peut venir pour leur donner ce genre И d'émotion. вы знаете, я сказал, что-то здесь есть. J'ai dit, il y a quelque chose qui se passe ici. Не может так просто человек кому-то там наверху просто петь песни. Ça ne se peut pas que quelqu'un juste comme ça, en train Что-то в d'adorer этом quelqu'un. есть. Il y a quelque chose qui se passe ici. И вы знаете, что богословы насчитывают более 30 цитат прославления уже в Новом Завете, в посланиях Павла. Vous savez, dans l'épître de Paul, il y a plus de 33 citations par rapport à l'adoration. И Бог, Он всегда живет в словословии народа своего. Dieu vit autour de ceux qui l'adorent. Это мы с вами, мы народ Божий. C'est vous et moi, nous sommes le peuple de Dieu. Вы знаете, что когда мы поклоняемся Богу, мы хвалим Его, Et quand nous adorons Dieu, quand nous le louons, мы стоим, Он восседает как на престоле, на троне этой славы. il s'assoit sur le trône de cette gloire. Он que видит nous donnons. каждое сердце. Il voit chaque cœur. И очень важно в этот момент быть едиными друг с другом и с Господом. En ce И moment-là, фокусироваться на Него. de focaliser en Dieu. Вы знаете, Давид задал стандарты поклонения. Et vous savez, David a donné une adoration, un standard. Потом он передал это своему сыну Соломону, который разработал ряд правил для Израиля, которые до сих пор работают, и приняла потом церковь, Et après, христиане. il a transmis ça à son fils, qui a fait à ce que c'est devenu comme un schéma pour le peuple juif, et par la suite, ça a été transmis à l'Église. И согласно Деяниям 2 главе 47 стиха, En conformité avec l'Acte des Apôtres chapitre 2 et le verset 47, поклонение было неотъемлемой частью церкви с самого ее рождения.
dès le début, la naissance de l'Église, la louange occupait une place importante. Да, там перечисляется, что церковь собиралась в общении, в молитве, и они вместе хвалили Бога. И были в любви потом у всех людей. Se réunissaient en communion, ils partageaient la parole, ils priaient ensemble. Вопрос, где они этому научились? Où est-ce qu'ils ont appris cela? Вопрос простой. Ученики, они научились это у Иисуса. Les disciples ont appris ça chez Jésus-Christ. И они потом, когда стали апостолами, передали это церкви. Et quand ils sont devenus des apôtres, ils ont transmis ça à l'église. Где есть место? Это Марка 14:25. Можете потом проверить, когда видео смотреть. Матфея 26. Там написано, что и воспев, они пошли на гору Илионскую. Et quand ils se sont mis, ils sont partis sur le mont de Sion. То есть ученик – это тот, который пытается передать точь-в-точь, чему он научился от ученика, в смирении и послушании. C'est celui qui essaie de mettre en pratique ce qu'il a appris de son maître. И вы знаете, поклонение, там есть, я забыл греческое слово, там много значений его, это обожать, это поклоняться, пасть низ, но самое интересное, что это обожать и припасть к ногам, целовать ноги. L'adoration, quand je vois l'expression que cela veut dire, je n'ai pas le mot grec ici, c'est littéralement comme si tu tombais vers les pieds de la personne. Это означает, это показывает близкое, сокровенное отношение с Господом, близкий контакт вместе с Ним. Une relation proche avec le Seigneur. И повторяясь, еще говорю, что Бог живет среди славословия народа своего. Je répète que Dieu vit au milieu de ceux qui l'adorent, qui le louent. Живет это означает буквально присутствие Бога, спускающееся на собрание. Ça veut dire que la présence de Dieu descend au moment du culte. Вы понимаете, что когда приходит слава Божья на иврите, это означает что-то такое тяжелое, весомое, и в этом присутствии есть все необходимое. Et quand la présence de Dieu descend, la gloire de Dieu descend, Тяжелое и весомое, да. Pesant, et il y a tout ce que nous avons besoin comme réponse à l'intérieur. То есть в присутствии Божьем, когда мы поклоняемся, есть все необходимое. Когда оно приходит в нашу жизнь, это присутствие Божье, слава Божья. La présence de Dieu, quand elle vient dans notre vie, sa gloire, il y a tout à l'intérieur ce dont nous avons besoin. Она начинает действовать и распределять, кто в чем нуждается. В исцелении, в благословении, в направлении. Elle commence à distribuer qui a besoin de l'adoration, de la louange, des réponses. И последний псалом 132:3. На французском это 133:3. Le psaume 133:3. Я начну с первого. Je vais commencer avec le premier verset. Как хорошо и как приятно жить братьям вместе. Это как налитое на голову драгоценное масло. Тут Бог говорит о помазании, стекающее на бороду Аарона, стекающее на края его одежды. И важность их, как роса Хермона, спускавшаяся на горы Сионские, потому что там Господь заповедал свое благословение. Oh, qu'il est bon et qu'il est agréable pour des frères de se retrouver ensemble. C'est comme l'huile parfumée répandue sur la tête qui descend sur la barbe d'Aaron, et coule jusqu'au bord de ses habits. C'est comme la rosée qui descend de l'Hermon sur le mont Sion. C'est là que l'Éternel accorde sa bénédiction et la vie pour toujours. Здесь очень хороший пример о присутствии, как слава Божья сходит на церковь во время поклонения. Ici, il y a un bon exemple pour voir comment la gloire de Dieu descend. Как роса сходит на горы Хермонские. Et comme la rosée qui descend sur le mont de Sion. Где Господь заповедал быть благословению. Là où le Seigneur a demandé à ce que Что такое роса? Savez quoi la rosée? Это влага в воздухе, да, которая при определенных кондициях и условиях оно становится и покрывает росой и покрывает всю землю. Et la rosée vient quand il y a des conditions climatiques qui font que il y a le chaud et le froid, et ça descend et ça couvre la surface de la terre. Также и слава Божия, когда церковь она поклоняется. Quand l'église adore. При определенных условиях, когда мы в единстве. Avec certaines conditions quand nous sommes unis. Когда мы не думаем, что нам нужно там
делать дома, кто-то там тебя обидел, какие-то проблемы на работе, но мы фокусируемся на том, кто действительно здесь сейчас и достоин этого. Et quand nous ne pensons pas qu'est-ce qui est fait à la maison, qui t'a fait du tort, non, quand ici, nous nous Мы focalisons. начинаем прославлять и поклонять Его. В славословии народа Бог говорит, Он обещал, я живу в славословии. Он приходит на вашу жизнь как роса. То есть невидимый Бог, вся Его слава невидимая через поклонение, через хвалу, оно при этих определенных условиях, оно проявляется, оно помазывает каждого на этом месте как роса и впитывается в вас. Et comme la rosée dans la présence de Dieu, quand nous l'adorons, nous le louons, Dieu descend. Et quand il descend, et cette rosée, elle descend sur nous. Поэтому важно, просто откройте свои сердца сегодня. De regarder nos cœurs. Когда вы поклоняете, ищете, это благословение для каждого из нас. Et quand nous l'adorons, nous le louons, c'est une bénédiction pour chacun d'entre nous. Потому что Бог приходит сам своей славой, чтобы проявиться видимо в каждой жизни. Et Dieu vient avec sa gloire pour se révéler dans la vie de tout un chacun d'entre nous. Кто-нибудь согласен с этим? Qui est en accord avec ça? Только 2 человека? Seulement 2 personnes. Окей, встаем, будем молиться. Et mettez-vous debout, nous allons prier. Господь, мы благодарим Тебя. И мы благодарны Тебе, Господь, что Ты многое оставил в Своем Слове. Но Ты действительно, Господь, есть Бог славы. И мы просим, Дух Святой, больше открывай нам о поклонении и прославлении. И мы молим, Господь, чтобы действительно Твоя слава, Твое присутствие, оно пребывало, когда народ Твой Божий, он приходил к Тебе, он поклонялся Тебе. Мы, Господь, хотим построить Тебе славой достойный престол. Господь, мы ожидаем этого присутствия. Просто сейчас посмотри в сердце, что сейчас в твоем сердце. И если там не Бог, просто постарайся убрать это во время поклонения. Постарайся сосредоточиться хотя бы какие-то минуты, просто размышлять и воздать хвалу тот, кто спас тебя, тот, кто благословил тебя, тот, кто действительно до сих пор несет на своих руках благодати. Господь, я молюсь сейчас за каждое сердце. Мы ожидаем, что Твоя хвала Тебе, Господь, она исцеляет, она освобождает, она приносит благословение и изменения в жизни. Господь, мы хотим принимать это в нашей жизни. Не надо быть профессионалом, каким-то суперпоклонителем, Господь, Тебе важно наши сердца. Ты есть Бог сердцевидец. И мы молим, Господи, чтобы Ты пришел и наполнил сегодня своим присутствием, своей силой. Господь, и все, что Ты хочешь сегодня, да будет воля Твоя. Во имя Иисуса Христа мы покрываем кровью Христа эту территорию, Господь, наши сердца, наш разум, волю, чувства. Мы благословляем эту землю, все поместные церкви, Слово, которое Ты приготовил, Господь. Но помоги еще больше, открой важность Слова и поклонения Тебе, Господь. И мы просим, держи нас в своих руках. Приблизь нас еще к Тебе, Господь. Помоги приблизиться и пасть к Твоим ногам. Быть близко к Тебе. Близко, Господь, и не отдаляться через какие-то вещи, Господь. Чтобы Ты мог прийти, Господь, и благословить, Господь. И открыться еще больше в нашей жизни во имя Иисуса Христа. Прости там, где мы не принимали должное поклонение и прославлению Тебе, Господь. Я прошу, кто еще этого не понимает, чтобы Ты открыл. Господь, через Духа Твоего Святого, во имя Иисуса Христа, мы благодарим Тебя за все. Мы призываем кровь Христа и говорим, Ты, Господь, и будь прославлен во имя Иисуса Христа. Аминь. Детки, выходите, мы благословим вас. Les enfants, venez, nous allons vous bénir. Аминь. О, сколько вас сегодня много. Давайте прострем наши руки. Étendez nos mains. Господь, мы благодарим Тебя за наших детей. Мы благословляем их, Господь. Ты сказал, что благословить и будет благословлено Тобою. И мы просто благословляем их, Господь, чтобы они действительно были деревьями, посажены при потоке живой воды, Господь. Чтобы действительно они познавали Тебя. Мы говорим, что велик мир будет у них, потому что они будут научены Тобою. Во имя Иисуса Христа. И давайте прострим и просто в сердце благословите, потому что Израиль благословлял так народ свой. Да благословит вас Господь.
Да презрит Господь на вас светлым лицом Своим и помилует вас, и даст вам мир. Во имя Иисуса Христа. Аминь. Рад всех вас приветствовать. Je suis très content de vous saluer tous, Каждого. chacun d'entre nous. Каждого, вообще каждого. Chacun d'entre nous. Очень рад вас Je suis видеть. très content de vous voir. И приветствую вас. Je У vous нас salue, есть notre Серж. frère Serge, Tu es le bienvenu parmi nous. tu es Dabra Pajal Sasrdinas, Que Dieu te bénisse. Tu es dans l'église La Parole de Vie de Montréal. C'est un peu peut-être étonnant pour toi de voir un culte. C'est en russe, mais on a la traduction en français. Et que Dieu te bénisse vraiment. Nous sommes contents que tu sois là parmi nous. Que Dieu te bénisse. Amen. Amen. Slava Bogu. Gloire à Dieu. И хотел, прежде всего, позвать молодежь, все мы в зале сегодня, молодежь, подростки, все вот, поэтому... Les adolescents, vous êtes dans la salle. Вот. И хотел позвать нашу сестру Олю, Notre sœur Olia, потому что вчера было женское служение, parce первый que раз, hier, on avait поэтому, le чтобы она немножко просто рассказала. qu'elle nous explique comment ça s'est passé. Спасибо, пастор. Merci, pasteur. Здравствуйте, церковь. Как Bonjour, ваши église. дела? Comment ça va? Все хорошо? Tout va bien? Женщины, которые вчера собирались, как вы? Les femmes qui étaient hier avec vous, Отлично. comment allez-vous et comment vous sentez? Шарлемань, ты не женщина, ты вчера не был с нами. Чего ты машешь? Я перевожу. Да, давайте с нами. Il Да. faut traduire même les gestes. Мы все очень давно хотели собраться, но Nous вчера avons был tous тот voulu день, de nous vous rencontrer entre les femmes. который состоялась эта встреча. Et gloire à Dieu qu'on s'est réunis enfin. Не были все, конечно, женщины, но Il y avait нас pas было toutes les немало. femmes. On était beaucoup. Зачем женщины вообще собираются? Pourquoi les femmes se rencontrent? Вот есть место, где Слово Божье звучит, да? Il y a un endroit là où il y Мы a все la parole de Dieu. наполняемся, прославляем On se Господа. remplit de la parole de Dieu, on glorifie le Seigneur. Вот пастор ушел, а мне нужна была его помощь. Le Когда-то pasteur- он сказал Un jour, le pasteur avait dit, такое место Писания, il y a un passage biblique где Бог призывает брат брату, скажи, держись, брат. que le Seigneur dit, frères, frères, tenez-vous, les frères, Женщины тоже. et les femmes également. Они очень нуждаются в ободрении, Elles ont besoin поддержке, d'encouragement, d'un soutien, в воодушевлении. qu'on puisse parler avec l'âme, И чтобы мы друг другу сказали, ты все сможешь. qu'on peut se parler les unes et les autres pour dire que tu Бог peux. рядом. Dieu est à côté de Чтобы toi. мы помолились друг за Que друга. nous avons prié les uns pour les autres. Вот вчера, вот по моему мнению, все прошло очень хорошо. Hier, selon ce que j'ai vu, tout s'est très bien passé. Мы и учения послушали, Nous avons écouté l'enseignement. мы пообщались, Nous avons pris le temps de посмеялись. communion, on a ri. Все очень отлично, все было организовано. Tout était Каждая bien organisé. сестра, она что-то принесла. Chaque sœur a apporté quelque И chose. каждая была по-весеннему красивая. Chacune était belle. Да, девочки, поддержите меня. Oui, Кто les filles. вчера был? Qui était là hier? Да, будем собираться еще. Est-ce qu'on va encore se rencontrer? Мы уже договорились, каждый месяц мы проводим такую встречу. On s'est déjà entendu que chaque mois, on va avoir ce genre de rencontre entre les femmes. Amen. Вчера у нас прибавилось еще 2 сестры. Hier, nous avons eu 2 sœurs additionnelles. У нас покаялась мама с дочерью, они приняли Иисуса Христа в Il y свою a une жизнь. maman et sa fille qui ont reçu le Seigneur Jésus-Christ. Аллочка, поднимитесь, пожалуйста. La sœur Ala, mettez-vous debout s'il vous plaît. Да. Alléluia. Мы вас приветствуем. Мы очень рады, что вы с нами. Que vous êtes avec nous. Пусть Господь проводит вас, ведет вас в вашей жизни и Que le благословляет Seigneur вашу семью. vous conduit dans votre vie, qui bénisse votre famille. Карины нет сегодня? Aline n'est pas là? А уже девочки ее ждут. Приходи, пусть приходит. Мгм.
Так что всем спасибо. Мы приглашаем тех, кто кому не получилось прийти к нам. Мы вас приглашаем. Да, было очень много идей вчера, очень много предложений было. Да, и мы все поняли, что нам это нужно, надо продолжать. И от себя я очень хочу поблагодарить Юлю с Костей, которые открыли двери своего дома, приняли нас. Хорошая атмосфера была. Пусть ваш дом расширяется, умножается. Пусть Бог благословит вас. Очень благодарна тем девочкам, которые быстро организовались, взяли, подвезли друг друга, развезли. Все было отлично. Молодцы. Да, и благодарю братьев, которые где-то фокусировались, где-то были рядом. Дим, спасибо за стулья, которые ты привез, нас привез. Спасибо вам, что вы привезли свою семью. И я очень надеюсь, все сестры, все женщины, которые вернулись домой, они были радостные, и все мужья. Toutes les sœurs qui sont reparties, elles étaient contentes, et tous les maris не пожалели, что отпустили ее в свой выходной. n'ont pas regretté qu'ils ont permis à leurs femmes d'aller assister à ce. Очень надеюсь. Спасибо вам огромное. Merci, un grand merci à vous. Передаем эстафету братьям. Et je remets la prochaine rencontre, que ce soit pour les frères. Спасибо. Merci. Слава Богу. И я хотел бы пригласить нашу сестру Аллу. Можете выйти сюда, пожалуйста. Да, пожалуйста. Вот. Слава Богу, дайте Богу славу. И нету дочки, но для нее тоже есть такой маленький презент. Вот один вам, один ей. Это вашему дому. Слава Богу за вас. Давайте встанем все вместе, помолимся за них. За нее и за дочку. On va prier pour elle et pour la fille. Alléluia. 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 Аллилуйя. Alléluia. Тарас, я к тебе, к вам обращаюсь. Taras, je parle à vous. Дочка приняла, жена приняла Христа. Votre femme a donné sa vie au Seigneur. Дочка приняла Иисуса Христа. Votre fille a donné la vie au Seigneur. Остается вы. Il n'y a que vous. И сын. Сын пока здесь нет с нами. Et votre fils qui n'est pas Но pour le пока, moment. но ты здесь. Mais toi, tu es ici. Я тебе предлагаю, хочешь принять Иисуса Христа? Je te propose, si tu veux recevoir ou bien donner ta vie au Seigneur, чтобы Он был твоим Господом, qu'il soit ton Seigneur, твоим Спасителем. qu'il soit son Sauveur et ton Seigneur. Надежнее быть с Богом. C'est important ou bien c'est d'être avec le Seigneur. Чтобы Он был Господом твоей жизни, вашей семьи, вообще полностью вашей жизни. Qui est le Seigneur dans ta vie, dans votre famille. Это правильное решение. C'est la bonne décision. Я не говорю, это лучшее решение, говорю, это правильное. Je ne dis pas c'est la meilleure, mais c'est la bonne décision à prendre. Аминь. Amen. Приглашаю тебя, можешь выйти сюда, помолимся. Tu peux venir ici. Аллилуйя. Alléluia. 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 Слава Богу. Gloire à Dieu. Слава Богу. Gloire à Dieu. Mon frère Serge, je ne sais pas si tu es déjà né de nouveau, tu es chrétien? D'une église, quel genre d'église, quelle église vous fréquentez? Ah. Vous êtes né de nouveau, hein? Ok, enchanté, que Dieu vous bénisse. Amen. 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 Если еще тут люди, которые еще не принимали Христа как Господа и Спасителя, если есть ли еще кто-то, который еще не принимал Иисуса Христа Господа и Спасителя? Est-ce qu'il y a encore des gens qui n'ont pas donné leur vie au Seigneur? Alléluia. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu en ligne. Так что мы будем молиться. Et nous allons prier. Вы хотели бы еще для больше вернуться. Слава Богу. Аминь. Слава Богу. Аллилуйя.
Nous allons prier ensemble. Il y a des gens en ligne aussi. Jeśli wy z nami online, si vous êtes avec nous en ligne, или вы будете позже смотреть, vous allez regarder plus tard. Я также к вам обращаюсь. Et je parle également à vous. Потому что воля Божья, parce que la volonté de Dieu, прежде всего, avant tout, это ваше спасение. C'est votre salut. Чтобы вы согласились, что Христос умирал за вас. Et que vous mettez en accord que Jésus-Christ est Я знаю, что вы слышали или же знаете об этом. Je sais que vous avez entendu, bien vous saviez cela. Точно так же. Но одна вещь просто знать об этом. Une bonne chose, c'est de connaître une chose. Но другая согласиться, что да, я принимаю, что ты умирал именно за меня. Не за всех. Я знаю, что это за всех. Но я хочу, чтобы это было персонально. Ты за меня умирал. Personnel que tu reçois, que il est mort pour moi. И Библия говорит. La Bible déclare. Если мы исповедуемся как Господом, et si nous déclarons que Jésus-Christ est notre Seigneur, и мы просим, si он простил наши грехи, et nous lui demandons de pardonner nos то péchés, он прощает et que lui va pardonner абсолютно все грехи. Tous les péchés. Абсолютно все грехи он прощает. Tous les péchés, il va pardonner. И с этого момента, et c'est à partir de ce moment, с этого момента, à partir de ce moment, Библия говорит нам, la Bible déclare, что мы становимся детьми Божьими. que nous devenons les enfants de Dieu. Mon frère Serge, ça fait combien de temps que tu es ici, que tu n'as pas d'église? Mon brat Serge, je crois que c'est 1 an? Et tu n'as pas d'église? Viens, sors, viens. God здесь у меня нет церкви. Parce que je ne sais pas comment tu as vécu, mais c'est bon, c'est de rétablir avec le Seigneur. C'est bien. Passe par ici, passe mon frère, passe. Ah. Alléluia. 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 Очень важно. Il est important. Я спросил просто, сколько лет, как он, вообще, церковь не посещает уже, около года уже больше года. J'ai dit, ça fait combien de temps qu'il ne va pas à l'église? Я сказал, не знаю, как твоя жизнь, но лучше, чтобы ты был уверен в этом. Чтобы ты восстановил отношения с Богом. Que tu puisses rétablir ta relation avec lui. Amen. Amen. И сейчас мы все будем молиться. Nous allons tous prier. И все очень просто. C'est simple. Вы не молитесь. Vous ne me priez pas à moi. Mais вы молитесь Богу. Vous priez à Dieu. Я просто как бы направляю, я просто указываю вам, как молиться. Je vous montre seulement comment prier. Но кто слышит ваши молитвы? Mais qui entend vos prières? И кто прощает? Et qui pardonne? Не я. C'est pas moi. Вы же против меня ничего не сделали. Vous n'avez rien fait contre moi. Это Бог прощает все. C'est Dieu qui pardonne. Поэтому, когда вы будете молиться, et quand vous allez prier, вы будете повторять то, что вам буду говорить. Vous allez répéter ce que je Но знаете, что вы это будете говорить Богу, то есть ожидайте от Бога. Vous devez savoir que vous dites cela à Dieu et vous allez attendre de sa part. И повторите с верою. Et répétez avec foi. Церковь нам поможет также, хорошо? L'église doit nous aider. Повторите за мной. Господь Иисус. Seigneur Jésus. Ok, je vais prier en français, ça va être mieux. Seigneur Jésus. Господь Иисус. Serge, tu répètes ça avec moi. Seigneur Jésus. Господь Иисус. Je te remercie. Я благодарю тебя. Pour cette journée. За этот день. Pour ton amour. За твою любовь. Du fait que tu es mort à la croix pour moi. За того, что ты умер на кресте для меня. Je te demande. Я прошу тебя. Pardonne tous mes péchés. Прости все мои грехи. Lave-moi par ton sang sacré. Омой меня кровью твоей. Deviens mon sauveur. Будь мой спаситель. Но également mon Seigneur. И тоже мой Господь. Je te remercie. Я благодарю тебя. Que quand je prie, когда я молюсь, tu m'écoutes. Ты слушай меня. Et tu as pardonné tous mes péchés. И ты простил все мои грехи. Et tu m'as lavé. И ты омыл меня. Et là, tu me reçois dans ton royaume. Теперь ты принимай меня в царство твое. Je suis maintenant enfant de Dieu. Я твой детьми Божий. Dieu est mon Père. Господь мой Отец. Je te remercie, Seigneur, Я благодарю тебя, Господь, que je suis maintenant ton enfant. что теперь я твое дитё. J'ai la vie éternelle avec Jésus-Christ. Я имею вечную жизнь с Иисуса Христа. Et mon nom est marqué dans le livre de vie. И мое имя написано в книге жизни. Merci Спасибо pour le salut. за спасение. Merci Спасибо pour la victoire за победу. Que maintenant j'ai en toi. Que я теперь имею в тебе. Dans
toutes les circonstances de ma vie. Que ta grâce m'accompagne partout. Que l'Esprit Saint puisse me guider. Car maintenant, je suis le temple du Saint-Esprit. Merci Seigneur pour le salut. Dans le nom puissant de Jésus-Christ. Amen. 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 Dajcie Bogu slawu. Halleluja. Je vous fais. Поздравляю. Поздравляю вас. Поздравляю. Félicitations mon frère. Félicitations. La Bible, vous avez des petits cadeaux, s'il vous plaît. Ça c'est pour vous. Ça c'est pour вас и дочки тоже. Хорошо? Bon, on peut faire une photo ensemble. C'est pas mauvais. Ça va? Merci beaucoup. Vous pouvez prendre place. Que Dieu vous bénisse. Dajcie Bogu slawu. Acclamons pour le Seigneur pour eux. Alléluia. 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 Slava Bogu. Gloire à Dieu. Sadicie, пожалуйста. И я хотел бы пригласить нашу сестру Алену сюда, пожалуйста. J'aimerais inviter notre sœur Aliona ici, s'il vous plaît. Хотел бы пригласить нашу сестру Алену. J'aimerais inviter notre sœur Aliona. Наша прекрасная сестра Алена, возможно, вы не видите ее мужа здесь. Но он с нами онлайн. Вот, он, Денис, с нами онлайн сейчас. Он смотрит. Вот, он постоянно с нами каждое воскресенье на собрании. Сейчас просто вопрос с бумагами, и скоро он будет здесь с нами. Поэтому у них вчера была годовщина. Аллилуйя. Аллилуйя. Anniversaire de mariage. Сейчас мы сделаем годовщину онлайн. Premier anniversaire de mariage. Сейчас мы сделаем онлайн. On va le faire en ligne maintenant. Поэтому Денис, мы и тебя, и Алену поздравляем. Денис et toi et Aliona. И приглашаем. Тебя приглашаем, точно ждем. Toi aussi, on t'invite, on t'attend. Вот. Поздравляем вас, правда? Это прекрасно. И вы знаете, что на уровне церкви мы поздравляем, когда годовщина, и когда 5 лет, потом когда 10, 20, 25 и 30, 40 и 50. Кому надо, 100 поздравим. Амин. То есть годовщина 5, 10, потом 20, потом 25, и 30, 40 уже потом там. Один есть, годовщина, ну годовщина. Простите, извините, не надо, вот, первую годовщину тоже поздравляем. Первую годовщину. Не, первую годовщину поздравляем сегодня. Premier anniversaire de mariage, on félicite. Поэтому, правда, мы очень рады, что у Бога для вашей семьи уже был план давно. Я уже говорил тебе, что вам потом надо будет книгу писать о вашей жизни. Обязательно. И есть подарок для вас, для тебя. Cadeau pour vous. А этот можно уже кидать? Не разрешаете. Еще нет. Спасибо. Приятно. Хорошо. Спасибо Так что большое. поздравления, Денис, мы вас поздравляем, правда, дорогой брат. Мы очень ценим, мы уже имели с тобой общение, также все онлайн. И знаешь, что мы тебя ждем. И мы рады, мы можем дать хорошее свидетельство о твоей жене в церкви. Она является на самом деле благословением для всех нас, для церкви. Попробуйте, кто аминь не скажет, в конце вы поймете. За супом вы ко мне пойдете? Давайте встанем, помолимся за нее, пожалуйста. Встанем, помолимся. Сергей, иди, пожалуйста, помолись. Сережа, пожалуйста. Слава Господу за нашу сестру, за нашего брата. Давайте благословим их. Дорогой Господь, мы благодарим Тебя за нашу сестру, за нашего брата. Спасибо Тебе огромное за них, Господь. Я знаю, что для них у Тебя свой путь, и Ты ведешь их по нему, Господь. Я знаю, что мы спотыкаемся, но Ты поднимаешь нас. Я прошу Тебя, Господь, пускай их взгляд всегда будет на Тебе, Господь. Всегда они будут держаться за Тебя.
И что бы их ни пыталось остановить, они знают, что Ты ведешь их, Господь, и Ты никогда не оставишь их, Господь, как каждого из нас, Господь. Мы благословляем как церковь, мы благословляем их союз, Господь. Пускай Ты будешь главным в их союзе во имя Иисуса Христа. Мы покрываем их кровью святой Твоей. Мы благодарим Тебя за них, Господь, и мы просим Тебя, чтобы они радовали нас, Твою церковь, Господь, и в первую очередь Тебя во имя Иисуса Христа. Слава Тебе, Господь, за них. Аминь. Аминь. Благословляю. Слава Богу, пожалуйста, пусть Бог благословит. Да. Хорошо. Денис, хорошо, слава Богу. Дайте Богу славу за них, пожалуйста. Аллилуйя. Алло. Добрый день. Bonjour. Я знаю, что когда сестры увидели, что Иисус воскрес, Quand les sœurs ont vu que Jésus est ressuscité, сначала это были сестры. c'était d'abord les sœurs. Так что сестры, Voilà pourquoi les sœurs, дайте нам отдыхать чуть-чуть. donnez-nous encore de se reposer un peu. Мужчина, Les hommes, мы будем встречаться с вами. nous allons avoir notre rencontre. Сначала сестры, D'abord les sœurs, а потом мы. après c'est nous. Поэтому, братья, можно встать и сестры сидите, Les пожалуйста. frères, mettez-vous debout, les sœurs, asseyez-vous. О, братья, Voici чтобы les frères. видели. Сестры, посмотрите, брат, какие братья у нас Les есть. sœurs, regardez. Воздайте les Богу frères. славу за наши братья. Acclamons le Seigneur. pour Поэтому nos они frères. молодцы. Voilà pourquoi vous Поэтому remerciez. сначала сестры увидели, что Иисус Les воскрес. sœurs ont vu Jésus. И они qui était побежали к братьям, говорят, ressuscité. братья, Ils ont couru chez les sœurs, Иисус les frères, воскрес. pour dire que Jésus est ressuscité. Поэтому, братья, Voilà pourquoi мы с вами еще будете иметь дела. Аминь. Nous allons avoir encore Воздай affaire Богу avec- славу Acclamons le за Seigneur. вас. Вы молодцы. С Господом. Avec le Seigneur. Присядьте. Слава Богу. Спасибо Gloire à большое. Dieu. Et merci. Так что ждем. Nous attendons, nous attendons. О, слава Богу, дорогие, слава Богу за каждого из вас. Gloire à Dieu pour chacun d'entre vous. Бог благ, Dieu est bon, Бог верный, Dieu est fidèle и Он с нами. et il est avec nous. Бог благ, Он верный, Il и est, Он bon, с il est нами. fidèle et il est avec nous. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. И буду делиться с вами словом. Et je vais partager avec vous la parole. Название моей темы Le thème de ma prédication, «Истинная верность». la vraie fidélité. Истинная верность. La vraie fidélité. Постараюсь, чтобы мы сегодня эту тему закончили. Je vais essayer qu'on puisse finir ce thème aujourd'hui. Хочу сказать следующее. J'aimerais dire ce qui suit. Когда мы с вами говорим о верности Богу, Quand nous parlons avec vous de la fidélité envers Dieu, чаще всего, souvent, если задать вопрос s'il faut poser la question, любому из нас, chacun d'entre nous, что он подразумевает, когда мы говорим о том, чтобы быть верными или остаться верными Богу. qu'est-ce qu'il comprend quand on dit être fidèle à Dieu ou bien demeurer fidèle à Dieu? Или же в каких ситуациях Ou bien dans quelle situation? я лично замечаю, Moi, personnellement, j'ai remarqué что мы говорим о верности que nous parlons de la fidélité чаще всего, souvent когда речь идет именно о трудностях. et quand on parle des difficultés. То есть мы говорим, не сдавайся, On dit, ne te rends pas, держись, tiens ободрись и так sois далее. encouragé, etc. Но здесь Mais ici, я хочу говорить именно об истинной верности. je vais parler vraiment de la vraie fidélité. Потому что Parce que у нас есть ошибочное представление, что верность нужно сохранить только когда нам тяжело. nous avons une compréhension erronée en pensant qu'il faut garder la fidélité seulement quand on passe des moments difficiles. Но я хочу показать всем нам, J'aimerais montrer à tout un chacun d'entre nous что Библия учит нас, que la Bible nous и Библия enseigne сильно это et раскрывает, que la Bible développe cela, что нам с вами que vous et moi, нужно nous avons быть besoin верными Богу, d'être fidèles à Dieu, даже когда все хорошо. même quand tout va bien.
Обычно, когда у человека все нормально, souvent quand tout va bien chez quelqu'un, и здоровье, и процветание, и жизнь, все хорошо и так далее, tout va bien, есть тенденция, il y a la tendance, повторяю, я не говорю всегда, есть тенденция, je dis il y a la tendance, у нас, как у людей, chez nous comme les humains, начинать de commencer как бы уповать на себя или же на свои усилия. commence à faire confiance en soi ou bien sur ses forces. И если мы с вами даже можем просто заметить, Et si vous et moi, si on pouvait remarquer, когда нам намного тяжелее в жизни, beaucoup plus difficile pour nous dans мы la vie, более даже молимся, et nous prions plus, мы более прилежны в наших отношениях с Богом, мы ищем эту помощь. nous demandons et recherchons cette aide de la part de Dieu dans notre Но vie. как только немножко температура сбавляется, Mais quand la température descend, мы начинаем более-менее дышать нормально, nous свободно. commençons à respirer très bien. Иногда Parfois, мы перестаем как бы быть бдительными. et nous arrêtons d'être attentifs. Мы перестаем быть прилежными в своем служении Богу. Et nous arrêtons à être attentifs à notre culte au Seigneur. Я хочу прочесть Et j'aimerais lire книгу Второзакония, 8 главу, le livre de Deutéronome, le chapitre 8. Второзаконие, Le livre de Deutéronome, 8 глава, le chapitre 8, стих 10. et le verset 10. Читаю. Je lis. И когда будешь есть и насыщаться, тогда благословляй Господа, Бога твоего, за добрую землю, которую Он дал тебе. Ainsi, tu jouiras de ses biens, tu mangeras à ta satiété, et si tu béniras l'Éternel ton Dieu pour le bon pays qu'il t'a donné. 11 стих. Берегись, чтобы ты не забыл Господа, Бога твоего, не соблюдая заповедей Его, и законов Его, и постановлений Его, которые сегодня заповедую тебе. Garde-toi d'oublier l'Éternel ton Dieu et de négliger d'obéir à ses commandements, à ses ordonnances et à ses lois que je te donne aujourd'hui. Когда будешь есть и насыщаться, и построишь хорошие дома, и будешь жить в них. Et si tu manges, et quand tu vas manger et te rassasier, et si tu construis de belles maisons et que tu y habiteras. И когда будет у тебя много крупного и мелкого скота, и будет много серебра и золота, и всего у тебя будет много, то смотри, чтобы не надмевало сердце твое, и не забыл ты Господа, Бога твоего, который вывел тебя из земли египетской, из дома рабства. Si ton gros et ton petit bétail se multiplient, si ton argent et ton or s'accumulent, si tous tes biens s'accroissent, prends garde de ne pas céder à l'orgueil et d'oublier l'Éternel ton Dieu, qui t'a fait sortir d'Égypte, du pays où tu étais esclave. Amen. Amen. Итак, Et voilà. мы видим, что Бог здесь говорит о своем народе. Nous voyons que Dieu ici parle О чем же Он говорит? De quoi parle-t-il? Он обращает внимание, Il attire leur attention. что когда у тебя условия поменяются, Et quand tes conditions vont changer, смотри, regarde чтобы ты не забыл Господа. et que tu n'oublies pas le Seigneur. Смотри, чтобы ты не забыл Господа. Regarde que tu n'oublies pas le Seigneur. Потому что мы верим, Parce que nous croyons что Бог о нас заботится, que Dieu s'occupe de nous, что Бог ведет нас. et que Dieu nous С conduit. чем бы мы ни столкнулись сейчас, Peu importe ce que nous трудности avons, les difficultés que или nous другие rencontrons, ситуации, ou bien d'autres Бог situations, знает. Dieu connaît. У Бога есть решение для нас. У Бога есть решение. Dieu a la Но détermination pour nous. когда в твоей жизни Mais quand dans ta начнут vie, происходить перемены, commence à avoir des changements, жизнь твоя начнется улучшаться, так ta vie назовем. commence à s'améliorer, Послушай, écoute, берегись. fais attention.
как раз это то время, когда нужно больше быть верным Богу. Qu'il faut être plus fidèle à Dieu. Я видел христиан. J'ai vu des chrétiens. Приехали. Qui sont venus. Или я, который когда был там в Украине жил. Нет разницы. Il n'y a pas de différence. Ситуация, ну, в церковь приходят. Ils viennent à l'église. О, и то надо молиться за работу, за все, за все, за все, за все. Хорошо, молимся. И ты видишь, что жизнь человека меняется. Et tu vois que la vie de la personne change. Только ты видишь, что его в церкви нет. Et tu vois qu'il n'est plus à la Ты видишь, что его отношения с Богом. Tu vois que sa relation avec Dieu. Конечно, я не Бог. Bien sûr que je suis. Потому что ты можешь мне сказать, Tu peux me dire. ты что, Бог, что ли, чтобы знать всю мою жизнь? Tu es quoi? Tu es Dieu pour. Конечно, я не Бог. Je suis pas Dieu. Поэтому я не могу такого ничего сказать. Но я на том уровне, который я нахожусь, на маленьком уровне. Mais à ce niveau, le petit niveau que je suis. Я вижу, что человек перестает гореть Богом. Je vois que la personne n'est plus en feu pour. Хотя, bien que тот же самый человек, он горел. Et avant, il était en feu. Казалось бы, у него мало было. Больше нужд. Il avait beaucoup plus de besoins. Он горел для Бога. Он искал, он молился, он на собрание приходил и так далее. Жизнь меняется. La vie change. Казалось бы, должен быть еще ревностнее. On peut dire que c'est le moment encore de rechercher la face de Dieu. Мы видим, что человек ослабляется. Mais tu vois que la personne s'affaiblit. Потому что приходит уверенность человеческая. Pourquoi? Parce que maintenant il y a la confirmation ou bien la personne se met maintenant et fait confiance à ses efforts. Маленький пример. Un petit exemple. Когда я жил в Украине, quand je vis en Ukraine, вначале я жил в полугостинке. Avant, je vivais dans un appartement. Как это тут называется? Полугостинка. Студио. Полугостинка. И это было немножко далеко от церкви. Et c'était un peu loin de l'église. Я был администратором церкви. Et j'étais l'administrateur de l'église. Несмотря на это, я всегда приходил. Ne regardant pas à cette distance-là, je venais toujours. Раньше всех. Je venais toujours avant tout. Вовремя. À temps. Потом après, я поменял место жительства. J'ai changé, j'ai déménagé. Я взял квартиру прямо, вот выходишь из подъезда, здесь кинотеатр. Et j'ai pris l'appartement en sortant de chez moi, juste en face. Правда, то есть это bien sûr. То есть когда там прославление, когда сильно, я слышу. On glorifie Dieu là-bas, il y a la louange. Moi, j'entends chez moi. Как вы думаете, первое время что? Qu'est-ce que vous pensez le premier temps? Я начал опаздывать. Je venais maintenant en retard. Потому что я начал думать, тут, совсем рядом, я тут выскочу и успею. Oui, je vais arriver à temps. Вот, у меня начал успею, и потом успею, в конце концов, выйти, а и то забыли что-то взять. То, и раз, два, три, четыре. Стоп! Что произошло? Qu'est-ce qui s'est passé? Я просто расслабился. J'étais. Но раньше я вставал раньше. Avant, je me mettais. Я брал автобус. Я подъезжал, я приходил раньше и вовремя. Теперь мне, то есть я выхожу, сколько там шагов? Maintenant, je sors. Il n'y a même pas. 25 метров, 40 метров. Peut-être 40 mètres pour aller à l'église. Я выхожу, тут улица сразу вот здание. Я не прохожу ни дома, вот соседнее здание. À côté, c'est l'église. Я начал опаздывать. J'ai commencé à venir en retard. Почему? Pourquoi? Ну потому что мы так сотворены, люди. Et c'est comme ça, en tant qu'humain, on a été créé. И я себе сразу сказал, нет, Приск, это неправильно. Ты должен в этом покаяться и изменить вещи. Ты живешь тем больше, тем более ты рядом, еще ты должен приготовить вообще вовремя даже открывать здание. Plus tu es proche de l'église, c'est même toi qui devais venir ouvrir l'église. Но люди расслабляются, это наша натура. Les gens s'affaiblissent, c'est notre nature. Поэтому здесь и написано, voilà pourquoi il est écrit ici, что чтобы сердце твое не возгордилось. Et que ton cœur ne puisse pas s'enorgueillir. Чтобы твое сердце, оно не стало таким, как, пренебрежительно, я успею, ничего страшного. Ne puisse pas être négligent que oui, je vais venir à temps, je suis fatigué. Наше отношение к Богу, notre relation avec Dieu, когда нам хорошо, когда теплые условия приходят, quand c'est bon, quand on a des bonnes conditions, есть тенденция, чтобы мы сами тоже становимся теплыми. Et il y a les tendances qui fait que nous devenons un peu tièdes. Появилась машина. Là, vous avez acheté une voiture. Казалось бы, ты должен успеть. Que tu peux venir еще вовремя. Да, нормально. За 15 минут доберусь. И мы опаздываем. Et nous venons en retard. Это как?
Comment expliquer Это не брежешь, хотя раньше ты на автобус ты успевал все хорошо. Bien que avant quand tu prenais le bus, tu venais à temps. Почему так? Pourquoi ça se passe comme ça? Это наше состояние. То есть мы начинаем как бы, нормально, ничего страшного, успею. Je vais arriver à temps. Точно так же, c'est la même façon. когда появляется или финансы, или наша жизнь меняется, apparaît ou bien notre vie change. Мы меняемся даже по отношению к Богу, даже по отношению к людям, которые вокруг нас. Et nous changeons même par rapport à la relation avec Dieu et même les gens qui sont autour de nous. Но из-за этого Бог не перестает нас благословлять, нет? Et pour cela, Dieu n'arrête pas de nous bénir. Если Он благословляет, Он тебя будет благословлять. Si tu bénis, il va continuer à te bénir. Но только знай, что твоя жизнь с Богом, сам посмотри на твои отношения с Богом. Et toi-même, tu dois regarder ta relation avec Dieu, tu as quel niveau? Они уровни. À quel niveau ta relation? Можем ли мы еще принести те жертвы, которые мы приносили раньше? Est-ce que nous pouvons encore apporter les sacrifices que nous apportions par le passé? Я не говорю sacrifice как деньги, я не говорю именно жертвы, то есть временем, там, своим. Можем ли мы еще это приносить? Est-ce qu'on peut encore apporter cela au Seigneur? Или, если нет машины, я не поеду на здание. S'il n'y a pas de voiture, je n'irai pas. Дорогие, Bien-aimés, верность la fidélité, это не только когда нам плохо. Есть такая тенденция, думать, что когда людям плохо, им они должны быть верными. Нет. Наоборот, есть большое искушение от хорошей жизни. il y a une grande tentation quand on a une Есть искушение от богатства. et il y a une tentation quand on a la richesse. Есть искушение от лучших условий Il жизни. y a une tentation quand on a les mêmes. Это также искушение. Если мы si nous неправильно относимся к тому, что мы имеем теперь. et si nous ne pouvons pas Деньги – это не грех. l'argent Если деньги будут тебе служить, то это не грех. si l'argent va te servir, c'est pas un péché. Аминь. Amen. Иметь имущество – это все хорошо. Si tu n'as Пусть pas de они bien, тебе c'est pas служат. mauvais. Que ces biens-là puissent te servir. Но пусть ты не будешь рабом, что вплоть до того, чтобы терять твои отношения с Богом. Jusqu'à perdre ta relation avec Dieu à cause des biens. Аминь. Amen. Лучшая жизнь, хорошая жизнь – это не грех. Une bonne vie, changement de vie, c'est pas une mauvaise chose. C'est pas un péché. Тому пример, мы знаем с вами историю Иосифа, Exemple, nous connaissons avec vous l'histoire de Joseph, который был продан братьями своими и так далее, и так далее. et qui a été vendu par ses frères, etc., etc. И мы знаем с вами, Et nous savions avec vous что Иосиф, que Joseph, потом он стал, так скажем, правой рукой фараона или же вторым человеком в Египте. après, il est devenu la main droite de Pharaon, deuxième personnalité en Égypte. И когда братья потом пришли к нему, Et quand les frères sont venus chez lui, были там много событий, но когда он открылся братьям et своим, quand il s'est révélé à ses frères, смотрите, что он такие слова он говорит им. regardez ce qu'il a dit. Это Бытие, 50 глава, Genèse, le chapitre 50, и стихи 19 и 20. Версы 19-20. le verset 19-20. И сказал Иосиф своим братьям: не бойтесь, ибо я боюсь Бога. Mais Joseph leur dit, n'ayez aucune crainte, Ибо я боюсь Бога. Вы умышляли против меня зло, но Бог обратил это в добро, чтобы сделать так теперь сохранить жизнь великому числу людей. vous avez projeté de me faire du mal, mais parce que vous avez fait, Dieu a projeté du bien en vue d'accomplir ce qui se réalise aujourd'hui pour sauver la vie à un peuple nombreux. Когда мы с вами читаем историю Иосифа, Et quand nous lisons avec vous мы можем l'histoire de видеть, Joseph, что при всем, что он стал богатым, nous pouvons voir, peu importe comment il est devenu riche, он стал влиятельным, il est devenu une personne influente, он оставался il demeurait человеком, который боится Бога. une personne qui craint Dieu. То есть боится в смысле почитает Бога. Il craint dans le sens qu'il honore Dieu. Аминь. Amen. Другими словами, богатство и власть En d'autres mots, la richesse et le pouvoir не поменяло его отношение к Богу. n'a pas changé sa relation envers Dieu. Как он боялся Бога, я поймите, в правильном смысле бояться, не бояться, что я вижу Бога, я уже умер от страха, но именно такое глубокое почитание, да, желание не огорчать. Et de la même manière qu'il honorait Dieu, c'est-à-dire le désir d'être toujours agréable à Dieu. Как у него было, когда он был в доме Потифара, Et de la même manière, quand il était dans la maison de Potiphar, что он не согрешит, et qu'il n'a pas он accepté убежал.
de péché et il a fui. Как его относиться к Богу? Точно так же, когда он рос по карьерной лестнице, так назовем так. Et la même relation et la crainte de Dieu qu'il a gardée quand il grandissait professionnellement. И когда братья пришли, когда он узнал их, и он открылся, то же самое откровение у него оставалось. Я боюсь Бога. Avec la même révélation que je crains ou bien j'honore Dieu. То есть все, что вокруг него материальное, tout ce qui était autour de lui matériellement, они не поменяли его взгляд на веру, так назовем, на отношения с Богом. Sur sa foi et sur sa relation avec Dieu. Дай нам только 10 тысяч. Donnez-nous seulement 10 000. Потом поговорим. Après on va parler. Это человек, который имел и власть, и финансы, и положение, все он имел. Но он понимал. Он понимал. Он понимал. Смотрите, даже внимательно, даже отношение к братьям, он не стал к своим братьям относиться, типа, что теперь у меня есть деньги, как в семьях бывает. У кого больше денег, теперь и глава семьи. Хотя он младший всех в семье, теперь так у него деньги, теперь он именно стал... великим, да нет, он оставался смиренным. Même sa relation avec ses frères, vous savez, parfois dans les familles, un petit frère devient riche, il a beaucoup d'argent, il commence à parler comme si c'est lui le grand frère. Mais ici, Joseph n'a pas changé, il est demeuré toujours humble comme il était comme petit frère. Он оставался таким человеком, который уважает, почитает, боится Бога, уважает братьев, уважает своего отца и так далее, и так далее. Il est demeuré toujours cette personne qui craint Dieu, qui honore Dieu, qui a le respect pour ses frères et pour son père. Amen. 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 Это пример, когда un exemple, quand власть le pouvoir не поменяла человека, n'a pas changé, когда финансы не поменяли человека, когда восполненные нужды наши не поменяли нас, не в глазах наших же друзей, которые были, не в глазах Бога. Я продолжаю служить Богу. Я продолжаю оставаться верным Ему. Я продолжаю говорить: Господь, Ты мой Бог. Все эти материальные вещи, они ничто. Ты, Господи, Ты мой Бог. Я уповаю на Тебя. Я не уповаю на эти финансы. Я не уповаю на мое положение сейчас. Я на Тебя, Боже, уповаю. Вот таковыми мы должны быть такими людьми. C'est comme ça que nous devons être ce genre de personnes. Amen. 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 Другой пример влиятельного человека. Une personne influente. Но который по-другому повел себя. Mais il s'est comporté d'une autre manière. Царь Соломон. C'est le roi Salomon. Мы читаем в Библии. Nous lisons dans la Bible. Мы сами говорим даже царь Соломон. Мы понимаем, что царь. Le roi Salomon. On dit roi. Очень богатый. Très riche. Мудрость у него, он у Бога просил мудрость, поэтому мудрость ему не то, что не все, но что было у него мудрость, это было предостаточно. La sagesse, il avait demandé à Dieu, Dieu lui a donné assez de sagesse qui dépassait l'entendement. Это хорошо. C'est une bonne chose. Это хорошо. C'est une bonne chose. Смотрите, что в псалмах написано. Псалом 102. Ce qui est écrit dans le psaume 103 en français. Написано, первые и вторые стихи. Les premiers et le deuxième. Благослови, душа моя, Господа, и вся внутренность моя святое имя Его. И второй стих, благослови, душа моя, Господа, и не забывай все благодеяния Его. Que tout mon être bénisse l'Éternel, que tout ce que je suis bénisse le Dieu saint, que tout mon être bénisse l'Éternel, sans oublier aucun de ses bienfaits. То есть псалмопевец здесь говорит: le psalmiste dit ici, душа моя, mon âme, благослови Господа, bénis l'Éternel, и вся внутренность, то есть другими словами, всем, кем я являюсь, благослови Господа. Et tout ce que je suis puisse bénir И в этом благословении не забывай, не забывай, не забывай, не забывай все благодеяния Его. Aucun de ses bienfaits. Вопрос простой. Есть ли какие-то благодеяния, которые Бог по отношению к нам совершил? Est-ce qu'il y a des bienfaits que Dieu a fait pour nous?
Est-ce qu'il y a des bienfaits que Dieu a accomplis dans ta vie? Bible говорит нам, благослови Господа и не забывай. Почему не забывай? Ну потому что у человека есть тенденция забывать. Мы прочитали с вами Второзаконие, чтобы когда все это будет, не возгорди свое сердце, ты не забыла Господа. И здесь псалмопевец как бы напоминает, он напоминает тебя. Он напоминает мне тоже. Благослови Господа. Не забывай благодеяния Его. Не забывай, откуда Он нашел тебя. Из того Он вытащил тебя. Какие грехи Он простил, что об этом люди не знают. Благослови, не забывай Его благодеяния. Благослови Господа. У нас, у всех нас есть за что благодарить. Есть за что. Nous avons de quoi dire merci. Ты скажешь, что у меня не за что? Tu me dirais que je n'ai rien pour Я скажу даже тем, что ты дышишь. Même le fait дыхание жизни, это же Божье. Le souffle de vie que tu as, ça appartient à Dieu. Даже дыхание, это же Божье, это же не твое, это же не мое. Le souffle de vie là, ça appartient à Dieu, c'est pas pour toi. Благослови Господа. Bénis le Seigneur. Есть такая притча. Il y a un proverbe. Интересная притча. Un proverbe intéressant. Прочту, если... Je vais le lire. Притча о богатом человеке. Le proverbe par rapport à l'homme riche. Ну, хорошо, я не буду все читать. Je vais pas tout lire. Я прочту какой-то стих. Это Лука, 12 глава. C'est Luc 12. Это притча о том, как человек был очень богатый. C'est un proverbe comme... Он собрал хороший урожай. Il a récolté, il a fait une grosse récolte. И вот что он себе говорит. Вот, qu'est-ce qu'il s'est dit lui-même? Вот что он говорит себе. Лука 12, стих, le verset 17. Он говорит, и он рассуждал сам собой. Et lui-même, il était en train de se mettre à réfléchir. Что мне делать? Que faire? У тебя такое бывает, да? Est-ce que tu arrives? Сидишь дома, время собрания, время молитвы. Le temps du culte, le temps de prière. Сегодня пойти или не пойти на молитву? Est-ce que je vais aller aujourd'hui, mais je vais pas aller à la prière ou bien au culte? Когда были болезни, трудности, ты бежал, ты даже не стоял, не думал, пойти, не пойти. Quand tu avais la maladie, quand tu avais des difficultés, tu courais à l'église. Tu n'avais même pas... Когда нет работы, ты бежал. Quand tu n'avais pas de travail, tu courais. Теперь ты стоишь. Немножко уставший, ну, je suis un peu fatigué. Отдохну сегодня. Je me repose aujourd'hui. Он тоже. Он собрал хороший урожай, думает, что мне делать? Et lui là, il a eu une bonne récolte, il s'est posé la question, qu'est-ce que je veux faire? Вот что сделаю. Regarde ce que je veux faire. Сломаю житницы мои и построю больше, и соберу туда весь хлеб мой, и все добро мое. Это стих 18. Le verset lui dit, se dit-il enfin, je sais ce que je veux faire. Je vais démolir mes greniers pour en construire de plus grands. Et j'y tasserai tout mon blé et tous mes autres biens. И скажу душе моей. Et après quoi je pourrais me dire, душа моя, много добра лежит у тебя на многие годы. Mon âme, te voilà pourvu de bien en réserve pour de Покойся, ешь, пей, веселись. Repose-toi, mange, bois, jouis de la vie. Но Бог сказал ему, mais Dieu lui a dit, безумный. Pauvre fou, insensé. Безумный. Insensé. Всю ночь cette nuit même, душу твою возьмут у тебя. Tu vas mourir. Кому же достанется то, что ты заготовил? Et tout ce que tu as préparé pour toi, qui va en profiter? Я не говорю, что Бог хочет кого-то убить и так далее. Je dis pas que Dieu veut tuer quelqu'un, etc. Это притча. C'est un proverbe. Который показывает нам. Qui nous То montre. есть притча это как бы история, которая дает нам то, что может происходить по-настоящему, только иными словами. Et un proverbe, c'est quelque chose comme une histoire de ce qui peut arriver en réalité, mais seulement avec d'autres mots. Человек был богатым. Une personne qui était riche. Он собрал урожай. Il a pu récolter une grande récolte. Он просто не знает, что в Экклесиасе написано, что сеяние и жатвы это Господь дает. Il n'a pas juste compris ce qui est écrit dans Ecclésiaste que le temps de la semence et des récoltes, c'est Dieu qui donne. Он думал, что именно он такой классный, именно он урожай собрал. C'est lui qui a récolté autant. И смотрите, мы в Псалме только что читали Псалом. Dans Psaume, nous avons juste lu.
Et qu'est-ce que le psalmiste a dit? Dusha maya Mon âme blagasavi Gospoda. bénit l'Éternel. A tout ce napisana. Et ici, qu'est-ce qu'il a écrit? Dusha maya. Mon âme. Qu'est-ce qu'il faut faire? Viselis, paye, jivri. Tam a Gospodie absolutna nichevo. On parle, on dit rien par rapport au Seigneur. Tout ce qui est pour moi, c'est pour moi. Et ce proverbe nous montre notre cœur. Comment nous nous comportons. Quand notre vie change. Quand les conditions changent. Bien-aimé, la fidélité à Dieu, c'est pas juste quand tout va mal. La grande tentation, c'est la tentation de la richesse. Et si une personne croyait dans la dîme, par exemple, il recevait $100, il donnait 10, maintenant qu'il reçoit 1000. C'est au niveau. Où sont ces stocks, ces 100? Que ça soit Daibog, on dit c'est pas l'utile. Et donc, gloire à Dieu qu'il puisse recevoir 10 000. Pose-lui la question. Où sont les 1000 qui reviennent pour la dîme? La tentation est trop grande par rapport à parfois, je dis pas tout le temps. Je montre cela. La richesse c'est pas un péché. Important comment une bonne vie c'est pas mauvais. Il est important toi-même dans cela. Salomon, nous avons vu un roi qui a bâti une bonne il a la sagesse plus que tout le monde. Et qu'est-ce qui se passe? Il se perd. Patambushton is a bagas on natural brat jaune munoga jaune is ina premier nikovda is drugih kak narodov. Et du fait qu'il est riche de sa richesse, il commence à prendre des femmes étrangères. Tu es on smok sibia udierjvat. Il n'a pas pu se contenir. Parce qu'il a la richesse. Il a le pouvoir. Il a tout ce qu'il a besoin. Et en plus de cela, il est roi. Il y a d'abord l'argent. Et il a le pouvoir comme roi. Et Salomon, c'est cet exemple. Dieu a dit insensé. Cette nuit, il te sera ôté ta vie. Qu'est-ce qui va se passer avec ce que tu as dit? Insensé. Insensé. Il est écrit dans le psaume. C'est qui un insensé? Un insensé, c'est celui qui dit que Dieu n'existe pas. Parfois nous ne disons pas de la sorte. Mais nous nous comportons de la sorte. Nous ne disons pas que Dieu n'existe pas. Nous nous comportons. Moi-même, c'est moi. C'est moi-même. C'est ma vie. C'est ma santé. C'est pour moi. Dieu, pourquoi tu viens? Non. Nous ne disons pas. Mais nos actions. C'est moi qui ai travaillé. Est-ce que tu étais là-bas quand j'ai travaillé fort? Est-ce que tu étais là-bas, tu as vu quand je soulevais ce qui était? La Bible déclare. Dieu nous donne la force d'avoir la force que tu as travaillé comme tu as travaillé, c'est Dieu qui te l'a donné.
Amen. Значит, другими словами, как вы накрутились, есть Бог. Поэтому иногда наше поведение, parfois notre manière de se comporter, они словно говорят, нет Бога, я сам решаю, как мне жить, что мне делать, и мне никто не указывает. Nous dit littéralement qu'il n'y a pas Dieu. Moi-même, je vis, je mets mes limites, personne ne va me dire qu'est-ce que je dois faire. Мне никто не указывает. Personne ne va me dire Ну, qu'est-ce que je dois конечно, faire. никто не хочет тобой доминировать. Bien sûr que personne ne veut te dominer. Мы в свободе. Personne ne veut te dominer. Nous sommes dans la liberté. Только помни, Mais есть retiens Бог, seulement, il y a Dieu который дает тебе силу. qui te donne la force. Помни, Retiens. ты сам себя знаешь. Toi-même, tu te connais. Ретроспективно, год назад, Si tu repars de как ты молился, une année de ce когда у тебя не было эту работу, которую ты имеешь quand сейчас, tu n'avais pas ce travail que tu as là, как ты вел себя comment tu te comportes по отношению к другим людям? par rapport à d'autres personnes? Ты на них смотрел с высоты, или же ты был как и все остальные? Ou bien tu étais avec eux comme tout le monde? Почему твое сердце возгордилось теперь? Pourquoi ton cœur s'est orgueilleux maintenant? Почему? Pourquoi? Почему ты так поменялся? Pourquoi tu t'es tellement changé? Да потому что теперь Parce que есть maintenant, мое я, il y a ce есть моя уверенность. il y a mon Соломон потерялся. Salomon s'est perdu. Соломон. Salomon le roi. Потому что излишек мудрости Il avait tellement de погубил его. et cela l'a détruit. Мы ищем мудрости. Nous recherchons la Мы sagesse. ищем мудрости. Nous recherchons la sagesse. Чтобы мудрость оберегла нас. Et que la sagesse puisse nous Но у него protéger. была вся мудрость. Il avait toute la sagesse. Однако же вся эта мудрость не сберегла его от Et падения. que toute cette sagesse n'a pas pu protéger de la chute. Вопрос не только в имении мудрости, La question n'est pas seulement dans l'option d'obtenir la а в sagesse, страхе Божьем. mais dans la crainte В et твоих отношениях с Богом. dans ta relation avec Dieu. Нету мудрее, чем Соломон. Il n'y avait personne de plus sage que Salomon. Но мудрость, которую он имел, Mais la sagesse qu'il avait, при той мудрости, avec cette sagesse, казалось, он мог раскусить любую, которая подходит к on нему. pouvait dire qu'il pouvait comprendre n'importe qui venait le voir. Однако же, Mais en même temps, он женился и на ту себе брал, мало, хотя Бог это запретил. il a pris les femmes étrangères, beaucoup, et pourtant Dieu l'avait И его царство, et son royaume, вы понимаете, vous comprenez, власть, le pouvoir. восполненные нужды. Когда жизнь идет хорошо, que la vie, ça va bien dans la vie. поэтому Библия говорит нам, Et la Bible если dit, ты стоишь, et si tu es debout, берегись, чтобы не упасть. fais attention de ne pas Это не tomber. потому, что мы должны теперь со страхом-то нет. C'est-à-dire que nous devons marcher avec la Вот когда ты crainte, non. стоишь, Et quand tu es debout, усиливай свои отношения с Богом. et tu dois renforcer ta relation avec Dieu. Амин. Amen. Когда ты стоишь, Quand tu es debout, еще к Богу приезжай Tu с dois постоянством. encore t'approcher à Dieu de façon permanente. Когда ты стоишь, Quand tu es debout, запомни, tu dois te и ты, и rappeler. я, мы стоим лишь из-за благодати Божьей. Toi et moi, nous sommes debout, c'est juste par la grâce de Dieu. Не потому, что мы такие стали просто такими просто мастерами. C'est Не. pas parce que nous sommes devenus ces gens de maîtres. Non, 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 non. Это благодать C'est Божья, la grâce которая держит qui нас. nous tient. Это благодать Божья, которая помогает нам. C'est la grâce de Dieu qui nous aide également. Это благодать Божья. C'est la grâce de Dieu. Амин. Amen. Амин. Amen. Ты стоишь, ты лежишь, Tu es ты debout. все знай. Это debout. благодать Божья. Tu dois Это savoir, не твоя c'est la работа. grâce de Dieu, c'est pas ton travail. Но мы делаем то, что от нас Nous зависит. faisons ce qui dépend de nous. Как я люблю говорить, Comme j'aime dire, Бог делает сверхъестественное. Dieu fait ce qui est Но я surnaturel. это говорю очень медленно. Et je le dis de façon Очень медленно. lentement. Бог делает Dieu fait le сверхъестественное, которое мы делаем. naturel que nous faisons. Повторяю. Je répète, Бог делает Dieu fait au-dessus сверхъестественное, которое мы du делаем. naturel que nous faisons. Естественное делаем мы. Le naturel, c'est nous qui le faisons. Бог делает сверх того естественного, которое мы делаем. Dieu fait au-dessus. Поэтому du naturel верность que nous Богу, faisons. дорогие. Voilà pourquoi la fidélité à Dieu. Верность Богу не только когда трудности. La fidélité à Dieu, c'est pas juste quand il y a Не. des problèmes. Верность Богу La сейчас. fidélité à Dieu, c'est maintenant. Амин. Maintenant. Можно, Костя. Amen. Верность Богу это сейчас. La fidélité à Dieu, c'est maintenant. Верность Богу это La сейчас. fidélité à Dieu, c'est maintenant. Это сейчас. C'est maintenant. Мы эту тему продолжим. Я не смог перейти в другую. Et nous allons continuer ce thème-là.
Верность Богу это сейчас. La fidélité à Dieu, c'est maintenant. Поэтому посмотри, Voilà pourquoi каждый мы сами себя знаем. chacun, on se Мы connaît. знаем свою жизнь. Nous connaissons notre vie. Мы знаем, какие у нас были сражения. Nous connaissons c'était quoi Мы les знаем, combats что qu'on a eu. изменилось в нашей жизни. Nous savons qu'est-ce qui a Что changé еще dans не notre изменилось в vie. нашей жизни. Qu'est-ce qui a changé. Драгоценные, Bien-aimé. я хочу сказать тебе, я здесь лишь, чтобы сказать тебе. Je suis ici juste Но pour прежде всего сказать самому себе. dire à moi-même. Прежде всего сказать самому себе. Avant tout dire à moi-même. Приск. Нет ничего такого, который есть у тебя, который Бог тебе не дал. Il n'y a rien que tu peux avoir que Dieu t'a pas donné. Это одно из любимых мест нашего брата Шарлемана. Et c'est le passage de notre frère Charlemagne. Любой проповедь, говорит, он это скажет обязательно. Что мы имеем, что нам не было видно. Qu'est-ce que tu as que tu n'as pas reçu? Аминь. Amen. Аминь. Amen. Что у тебя есть, который ты не получил? Qu'est-ce que tu as que tu n'as pas reçu de Dieu? Все, что мы имеем, Tout ce que nous avions, мы получили. nous avons. Давайте встанем все вместе. Mettons-nous debout ensemble. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Слава Богу. Gloire à Dieu. Верность. La fidélité. Истинная верность. La vraie fidélité. Истинная верность даже проверяется при том, когда наша жизнь поменялась. Et se vérifie même quand notre vie a changé. Когда твоя жизнь поменялась, Quand ta vie a changé, условия поменялись, les conditions ont changé. верность обусловлена одним. La fidélité est conditionnée par une chose. Благодарное сердце. Un cœur reconnaissant. И если человек не благодарен, Si une personne n'est pas reconnaissante, дай ему все, что можешь ему дать, tu peux lui donner tout ce que tu peux donner. он будет постоянно жаловаться. Il va tout le temps rechercher encore quelque chose. Te plaindre toujours. Есть две сестры. Il y a deux sœurs. Написано об этом в притчах, наверное, да? Il est écrit dans les proverbes. Давай. Donne, donne, donne. Ненасытимость. Et la personne n'est jamais arrivée à sa soif. Ненасытимость. N'est jamais arrivée à sa soif. Чтобы тебе и мне не упасть, Que toi et moi, pourquoi nous nous когда tombons наша pas, жизнь меняется, quand notre vie change, нам нужно научиться благодарить Бога за то, что у нас сейчас есть. nous devons apprendre à remercier Dieu de ce que nous avons maintenant. Научись благодарить Бога за то, что сейчас есть. Apprends à remercier Dieu de ce que tu as maintenant. Дорогой мой, Bien-aimé, возможно, кто-то молится, чтобы иметь то, что сейчас у тебя есть. peut-être il y a quelqu'un qui prie pour avoir ce que tu as maintenant, То, что ты пренебрегаешь. ce que tu négliges. То, что тебе не так важно. Ce qui n'est pas На что ты important pour жалуешься, toi. кто-то молится за это. Et là où toi tu te boutes, il y a quelqu'un qui prie pour ça. Конечно, я не люблю брать такие примеры негативные, да? Je ne fais pas ces hommes Но я хочу négatifs, показать. mais je veux montrer. Будь благодарным человеком. Sois une personne Будь благодарным человеком. Sois une personne Когда условия reconnaissante. меняются, Quand les conditions когда changent, условия меняются, quand les conditions говорю, changent, Господь, я благодарю Тебя Seigneur, je te remercie. за то, что Ты меняешь мою жизнь. Le fait que tu changes Я ma вижу перемены. Je vois les choses Этого у меня раньше не было. Ça, je n'avais Теперь pas оно avant. есть у меня. Maintenant, j'en ai. У меня этого раньше не было. Et ça je n'avais pas. Этого раньше не было у меня. Je n'avais pas ça Теперь avant. есть у меня. Maintenant, j'en ai. У меня раньше не было Дениса. Je n'avais Теперь pas Денис Denisa есть у avant. меня. Maintenant, Аллилуйя. Alléluia. Я ни на кого не намекаю. Je ne parle. Аллилуйя. Alléluia. Амен. Amen. Амен. Amen. Раньше у меня не были Алены. Avant je n'avais pas Lyon. Теперь Алена есть. Allione est Господь, я благодарю Seigneur, Тебя. je te remercie. Вот. Voilà. Я слышу тут где-то рядом, тут кто-то кричит. Я раньше, у меня не было Руслана. Je vois quelqu'un qui crie avant je n'avais pas Ruslan. Я чувствую, что раньше у меня не было Константина. Я чувствую. Je sens que avant je n'avais pas Я Constantine. слышу. ici. Раньше у меня не было Тараса. Я Avant je слышу. n'avais pas Taras, Слышу. j'entends ici. Теперь есть. Maintenant il est dans ta vie. Теперь есть. Maintenant il est dans ta vie. Теперь есть. Maintenant il est dans ta vie. Раньше у меня не было вентилятора. Avant je n'avais pas le ventilateur. Видите, нам смешно сразу, да? А есть люди, которые так жарко, им даже нет вентилятора. Вы понимаете, о чем я специально взял вентилятор. Вот, вентилятор. Казалось мне, что это такое? Ну, кто-то не может себе купить вентилятор. Quelqu'un qui ne peut pas acheter le ventilateur. А у тебя их 3 дома. Mais toi tu en as trois à la maison. И постоянно, о, нет, не такая жизнь. Tu ne fais que parler, râler.
Дорогие, Bien-aimés, давайте будем благодарными людьми. soyons des personnes У reconnaissantes. тебя самый лучший ребенок. Tu as le meilleur enfant. У тебя самый лучший муж. Tu as le meilleur У mari. тебя самая лучшая жена. Tu as la У meilleure тебя femme. лучшие дети. Tu as les meilleurs enfants. Послушайте, Écoute-moi. перестанем. Arrêtons. Вы мне позволите такое слово сказать ворчат? Est-ce que vous me permettez? Ah, я уже взял, сказал. Je l'ai déjà dit. Quelqu'un qui est râli, qui parle beaucoup. Давайте перестанем ворчать. Arrêtons de parler beaucoup. Верность Богу La fidélité à Dieu, как раз начинается с тем, что ты благодарен Богу. c'est en fait que tu remercies Dieu. Если в твоем сердце нет благодарности, Si dans ton cœur, il n'y a pas le remerciement, ты постоянно будешь жаловаться. tu vas tout le temps И parler. неверность есть в твоем сердце. Et il y aura le manque de fidélité dans ton cœur. Я понял, что временно пусть я украл ваш воздух. J'ai compris, j'ai juste pris. Итак, дорогие, будем молиться сейчас. Nous allons prier maintenant. Ты знаешь свою жизнь? Tu connais ta vie. Каждый знает свою жизнь. Chacun connaît sa vie. Каждый знает, через что Бог провел. Chacun sait au travers de quoi il est passé. И через что ты проходишь. Au travers de quoi tu passes. Я тебе скажу, Je te dirai. точно как ты верен сейчас, когда тебе очень трудно. De la même façon, comme tu es fidèle maintenant quand c'est difficile, Осталось так же верным, когда тебе будет хорошо. demeure également fidèle quand tout va aller bien. Амин. Amen. Осталось верным, когда тебе будет хорошо. Demeure fidèle quand tout va И aller если bien. тебе какие-то вещи стали хорошо, S'il y a des choses qui sont devenues bonnes chez toi, дорогой, Bien-aimé. дорогая, bien-aimé, будь благодарным Богу. sois reconnaissante à Будь Dieu. благодарным Богу. Sois une personne Будь благодарным Богу. reconnaissante. Будь благодарным Богу. Être reconnaissant à Dieu. И посмотри свои отношения с Ним. Et regarde ta relation. Если ты замечаешь, что они уже не такие, Et si tu remarques que ta relation avec Бог Dieu a тебя changé, ждет. Dieu a- Он не против тебя. il n'est pas contre Он toi. за тебя. Il est pour toi. Приходи. Viens. Говори, Господь, Dis, Seigneur, я заметил. j'ai remarqué. Я сейчас стал холодным. Je suis devenu Я заметил. froid. Я стал, J'ai remarqué. да, по виду как бы так, но я знаю сам, Mais что je я connais остыл. moi-même que mon Боже, nature я est- хочу снова гореть для Тебя. veux encore Я хочу avoir снова du feu гореть pour для toi. Тебя. Je veux avoir Боже, du feu. помоги мне. Aide-moi. Святой Дух. Saint-Esprit. Святой Дух, оживи меня. Visite-moi. Дух Святой. Saint-Esprit. Если ты видишь, что в твоем сердце нет Et благодарности, si tu vois dans ton cœur, il n'y a pas le что remerciement. постоянно ты... Дайте мне хорошее слово, но не ворчит. Хорошее слово. Donne-moi un bon mot. А? Жалуешься. Et que tout le temps, tu es en Это train более, de- более, да? А? О, негодование. О, какие слова хорошие. А Ой, то Боже, бон- у пастора церкви ворчат. У тебя постоянно негодование, постоянно недовольство, постоянно и то не так, и то не так. Такой хлеб. О, мне белый хлеб. Белый хлеб. О, мне уже достал серый. Серый. Сколько можно серого хлеба? Сколько... Черный хлеб. Сколько можно? Он слишком черный. Чуть-чуть... On dit le pain noir, il est tellement noir, je ne veux plus le prendre. Я образно говорю, Je prends juste святые. à l'image. За это нужно покаяться. Pour ça, il faut se repentir. Ты должен покаяться в Il faut этом. se repentir. Перестань быть таким человеком. Arrêtez d'être ce genre de Ты personne. несешь негатив. Tu apportes le négatif. И этот негатив, он влияет прежде всего на твою жизнь. На Et твою ce жизнь прежде всего négatif влияет. agit, influence sur ta vie. Будь другим человеком. Sois une autre personne. Позитивным. Positive. Проходя трудности, ты остаешься верным. Quand tu passes les moments difficiles, tu es fidèle. Но когда хорошие времена, ты как Иосиф. Quand tu es dans des bons moments, tu devrais être comme Joseph. Ты не как Соломон. Tu n'es pas comme Salomon. Ты как Tu Иосиф. es comme Joseph. Ты продолжаешь. Tu continues. Ты как псалмопевец. Et tu es comme le psalmiste. 102-й псалом. Благослови душа моя Господа. И вся внутренность моя святое имя Его. Благослови душа моя Господа. И что? И что? Не забывай. Et n'est pas oublié. Значит, другими словами, благодари всегда. En d'autres mots, remercie toujours. Аминь. Amen. Аллилуйя. Господь, мы благодарим Тебя. Seigneur, nous te remercions. Спасибо Тебе, Господь, за Твою присутствие среди Merci нас. Seigneur pour ta présence parmi nous. Благодарим, Господь, за Твою любовь. Nous te remercions pour ton amour. Благодарим, Господь. Nous te remercions, Боже, Seigneur. мы говорили сегодня о верности. Nous avons parlé de la fidélité. Но мы знаем, что именно Ты являешься прежде всего верным. Nous savons que c'est toi qui es avant tout fidèle.
Ты верный. Tu es fidèle. И мы только отвечаем на Твою верность. Nous répondons juste à ta fidélité. Спасибо за вечную жизнь. Merci pour la vie éternelle. Спасибо за все, Господь, что Ты даешь нам. Merci pour tout ce que tu nous donnes. Спасибо, что по Твоей верности Ты не оставляешь нас. Merci pour que par ta fidélité tu nous Как Ты говоришь в Своем Слове, не оставлю и не покину. Comme tu as dit dans ta parole, je ne vous laisserai pas et je ne vous quitterai pas. Да, Господь. Oui, Seigneur. Мы знаем, что Ты с нами во все дни до скончания веков. Tout le temps jusqu'à la fin. Мы знаем, что Ты с нами Святым Духом во всех ситуациях. И когда нам тяжело, Ты с нами. И когда нам хорошо, Ты с нами. Когда мы без денег, Ты с нами. И когда у нас деньги, Ты с нами. Когда мы болеем, Ты с нами. Когда мы здоровы, Ты с нами. Господи, помоги нам быть верными Тебе, Господь. Оставаться верными Тебе. О, драгоценный Бог, мы любим Тебя. Мы любим Тебя. Мы любим Тебя, Господь. Спасибо Тебе, Господи. Аллилуйя. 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 Амин. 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 Итак, дорогие, сейчас будем просвать Господа, будем еще жертвовать. Я просто не будем жертвовать. Просто запомни верность. Как ты жертвовал Богу? Посмотри на твою жертвенность. Твои условия поменялись, а твоя жертвенность поменялась или уменьшилась? Сам решай. При доходе $100 ты жертвовал $5. При заходе 1000 ты жертвовал $10. Это соразмерно или нет? Quand tu as 1000, tu donnes 10. Est-ce que cela est en relation? Будь верным Богу. Sois fidèle à Dieu. Amen. Amen. Аллилуйя, Господь, мы благодарим Тебя. Nous te remercions. Моя душа восхваляет Тебя. Mon âme te glorifie. И буду петь Ему. Et nous allons le Мы chanter. будем петь Тебе, Господь. Et nous allons te chanter. Боже, пока у нас есть дыхание, Seigneur, tant que мы nous будем avons- возвещать о Твоем имени. Nous avons Мы будем élevé- прославлять Тебя. te glorifier. Мы будем превозносить имя Nous allons Твое. élever ton nom. О, Господь Бог, О, Seigneur Dieu. помоги нам Aide-nous. Святым Духом Par le Saint- оставаться верными Тебе. Demeurer fidèle. Помоги нам Духом Святым Aide-nous par le Saint- оставаться верными Demeurer Тебе. fidèle à toi. Спасибо Тебе Merci. и за эти финансы, pour ces finances. за каждого, Pour кто chacun. проявляет свою верность, Et qui démontre- кто проявляет свою верность, montre- и за каждого, Et pour кто chacun. принял решение, a pris la- будь верными, Господь, fidèle. будь верными. D'être fidèle. О, спасибо Тебе, Господь. merci, Seigneur. Прославляем Тебя. Прославляем Тебя, Господь. glorifions. Прославляем Тебя, Иисус. glorifions, Jésus. Прославляем Тебя, Царь царей. glorifions, Прославляем Тебя. Nous te glorifions. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Alléluia. Аллилуйя. Аллилуйя. Alléluia. Amen. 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 Дайте Богу большую славу. Аллилуйя. Alléluia. Господь, мы благодарим Тебя Seigneur, nous te remercions за это служение. pour ce culte. Мы превозносим Тебя. Nous t'élevons. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur, за Твое Слово, pour ta parole, за Твой народ. pour ton peuple. Спасибо за Духа Святого, который Merci с pour le нами. Saint-Esprit. Да, Господь. Oui, Seigneur. Спасибо, что Ты ведешь нас. Merci que tu nous Ты conduis. учишь нас. Tu nous enseignes. Ты даешь нам свое временное слово, Donner le temps. чтобы кормить, чтобы назидать Tu nous нас. as donné la parole au bon moment. Спасибо pour Тебе, nous Господь, fortifier. что Церковь Твоя Et благословляется. que ton église est bénie. Господь, я молюсь, Seigneur, je prie чтобы Ты que toi, благословил всю нашу следующую неделю. tu bénisses la semaine. И я провозглашаю Твою защиту, Et je déclare ta Твою protection. охрану, Ta protection. Твою безопасность, Ton sécurité. Твое устройство, Твою победу Ta victoire. в жизнь каждого из нас. De chacun В d'entre течение всей недели nous. Toute cette semaine. Дух Святой, Saint-Esprit. веди нас, Conduis-nous. умудряй нас. Donne-nous la sagesse. Не наша мудрость Ah, человеческая, la sagesse humaine. умудряй нас Donne-nous la sagesse. Твоей мудростью. Ta sagesse. Веди нас. Conduis-nous. Ты знаешь, что нам лучше. Tu sais qu'est-ce qui est Говори через нас. Parle à travers nous. Там, где мы не можем Là où nous ne говорить. pouvons rien dire. Твори чудеса в нашей жизни Dans notre vie. и также через нас Travers в жизни других людей. dans la vie de Помоги нам, Господь, быть благословены. d'être béni. И также быть благословениями для других людей. Une bénédiction pour d'autres personnes. Спасибо Тебе, Господь, Merci, Seigneur. во имя Иисуса Au Христа. nom de Jésus-Christ. Amen. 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 Слава Богу.